Добрый день, уважаемый зритель. С вами доктор Константин. Сегодня у нас сильный кашель. Его относят к инфекционным заболеваниям бронхолегочной системы. Бывает кашель. Из-за чего? Из-за того, что вирус развивается в человеке. Из-за того, что аллергическое проявление тоже развивается в человеке. А также человек может сильный кашель подхватить от того, что его отравил дым, краска, химические любые вещества, химия. Сердечная недостаточность и неврозы все различные могут породить у человека сильный кашель. Но вы знаете, когда приходит ко мне на диагностику человек с сильным кашлем и не может дать объяснение, откуда он берется, то частенько я у людей задаю простой банальный вопрос. Возьмите, ткните пальцем себе и покажите, откуда у вас начинается кашель. И вы знаете, некоторые люди парадоксально даже показывают, что, вы знаете, начинается при кашле у меня болит живот, а точнее область пупа. Уже говорят, вы знаете, при кашле у меня боли отдают в поджелудочную железу, у кого-то в печень, у кого-то в позвоночный столб, у кого-то болит шея, у кого-то начинаются головные боли сразу при кашле. Все люди по-разному. У кого-то сердце, область сердца, у кого-то бронхи, да, вы знаете, тут болит все в груди. Бронхолегочная система. Потому, вы знаете, восточная медицина и Восток дело тонкое. И если вы хотите помочь любому человеку при сильном кашле, это нормальное состояние, когда человек хочет помочь ближнему своему, то вы должны прежде всего, чтобы человек дал четкий ответ вам, откуда происходит этот кашель. И поверьте, у вас будут иногда парадоксальные выводы. Как ни странно, это звучит. Хотя многие со мной не согласятся. Но ничего страшного. Жизненный опыт и практика, она вам все-таки расставит все на место, на круги своя. И точка В14 Цзюиньшу при сильном кашле всегда в помощь. Вот мы сказали, что могут кашлять и органы, и сосуды, и бронхолегочная система. Но мы говорим, что данная точка В14 Цзюиньшу контролирует все сосуды, все сосудистую систему человека. А сосуды везде, в любом органе. Потому данная точка всегда берется при любых проявлениях кашля. Данная точка В14 Цзюиньшу расслабляется. Но диагностика 12 меридианов, она может четко вам указать. Вот приходит ко мне человек на диагностику, сильный кашель, снимаем диагностику, у него все воспалено. Тогда я не беру эту точку, а расслабляю все 12 меридианов. И кашель становится намного тише, иногда даже исчезает на несколько часов. Потому что мы убрали воспаление. На следующий раз мы еще раз уберем воспаление. Еще раз уберем воспаление. Но человек должен все-таки знать, откуда очаг исходит данного воспалительного процесса. Спасибо за внимание.